Люблю ездить в дождь по вечернему городу, когда, сидя в кресле пассажира, есть возможность наблюдать за плясками капель на лобовом стекле. Мокрое стекло кардинально меняет окружающую действительность. Все предметы расплываются, теряют четкость. Огни фонарей, светофоров, фар впереди едущих автомобилей просто гипнотизируют. И вот тебя уже втягивают в какой-то потусторонний мир, мир иллюзий и кривых зеркал. Этому также способствует монотонное движение дворников и их шурканье по стеклу. Ты отключаешься, что даже не слышишь радио, и балансируешь буквально на грани яви и сна. Но вдруг, как тебе кажется, внезапно автомобиль останавливается, и ты возвращаешься в реальность. Приехали. А жаль.